Багато теплих від серця слів ви сьогодні почуєте любі випускники. Деякі з них западуть в душу, розчулять, змусять ще більш ретельно проаналізувати свій майбутній шлях. Прислухайтесь, адже вони звучать для вас від щирого серця. Саме з такими побажаннями до вас звертається завідуюча технологічним відділенням Олена Олександрівна. Мероприятие, мероприятия. Какая-то у нас сегодня специфическая атмосфера в зале. Волнуюсь, переживаю. Так что извините, если что-то не так. Значит, незаметно пролетели студенческие годы. Наверное, самый прекрасный период в жизни каждого человека. Позади последние госэкзамены. И вот долгожданный момент вы получаете дипломы. В течение всего периода обучения мы старались привить к вам не только профессиональные знания и качества, но и человеческие качества, чтобы сейчас мы увидели достойных людей и хороших специалистов. Я хочу вам пожелать гладкой жизненной дороги, хороших друзей и помощников в работе, и, конечно же, самых легких испытаний. Также хочу поблагодарить родителей, которые три с половиной года назад доверили нам своих детей и были на протяжении всего периода обучения с нами рядом, помогали. И э, огромное им спасибо, здоровья вам, семейного благополучия, ну а студентам нашим удачи, вернее выпускникам удачи и с праздником всех. Спасибо. Хвилюющий сегодня день не лише у наших выпускников, не меньше хвилюются и их батьки. Погляньте на своїх мам і тат, шановні випускники. Їхні очі сяють щастям. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість пишатися вами. Бережіть їх, шануйте і поважайте. Прийміть батьківське благословення на ваші довгі роки, на добрі справи і великі звершення. Запрошуємо для привітання Світлану Іванівну Гапонову. Дорогие любимые наши дети. Вижу улыбки на ваших лицах, потому что назвала вас детьми. Но то ли к вашему большому сожалению, а к нашей большой, огромной радости, вы всю жизнь будете нашими детьми. Мы очень гордимся вами. Мы всегда будем любить вас, понимать. И всегда подставим вам плечо в трудную минуту. Мне хочется от всей души ну, конечно же, от всех родителей пожелать вам. Сегодня вы выходите, наверное, в большой, может, иногда и жестокий мир и свет. Будут потери, будут утраты, будут падения. Но мне хочется сказать, чтобы вы со всех ситуаций выходили с гордо поднятой головой. Всегда у вас был настоящий хороший друг, всегда было надежное плечо, на которое вы могли бы положиться. Хочется пожелать, чтобы меньше на вашем пути было ну, черных, плохих каких-то полос. Но все равно не без этого жизнь, как зебра, она будет состоять из белого и из черного. А самое главное, чтобы у вас всегда было достоинство, честь. Вы всегда с гордо поднятой головой шли по жизни. Конечно же, счастья вам, здоровья, конечно же, семейных каких-то, я знаю, девчонкам замуж выйти успешно. Самое главное, помните, что у вас есть ваши родные, ваши родные и близкие, которые всегда вас поймут. И очень хочется сказать вам и пожелать, чтобы на вашем столе всегда был хлеб и соль. Я хочу попросить выйти на эту сцену, я не ошибусь, если скажу на этот раз, не ошибусь точно, наверное, вторую маму, вторых мам, Ирину Ивановну и Елену Владимировну. Пожалуйста, мы просим вас. И сердце порой так болит, Но дочка сердце поймет и простит. Внизу в мысли грустные прочь, Поболтаем о ростом тишине. Моя взрослая красивая дочь С теплотой согреет душеньку мне. Сейчас вверх там приводы на меня. Ну, Туда почва ты, дочь моя, но испущенное сердце порой там болит. Очень важно, когда не все пойдет, кто, кто просветил. Be Сіблатон загріє душить кумє, душа, як красивая душа, закріє душі, у житті більшості присутніх у цьому залі. Для батьків, які починають усвідомлювати, що їхні діти виросли, і саме сьогодні стоять біля порогу, за яким розпочинається доросле життя. Для вчителів, які разом з батьками вели своїх учнів у цей день. Немов птахи у вирій відлітають, звабливі весни кличуть в майбуття, і вирушають вже, вже вирушають у своє самостійне життя. Та прикро так, що вже без вожака, без здорового всім куратора-керівника. До выпускники звертается куратор выпускной группы Ирина Ивановна Долбаль. Выпускник. Как много заложено в этом слове. И грусть, и радость, и печаль, и тревога, и волнение, и надежда. Вот и настал ваш выпускной вечер. Это будет вечер благодарности и светлой грусти, вечер долгожданного единения преподавателей и студентов. Жизнь ⁇ это бурная река со множеством водоворотов и подводных камней. И отправляясь в плавание по ней, каждый человек становится капитаном своей судьбы. И чем закаленнее будет капитан, тем более уверенно будет плыть его корабль, и тем меньше будет его сносить бурным течением жизни на рифы неудач. Мы уверены, что те знания, а особенно умения, которые вы получили в колледже, обязательно помогут вам управлять своим кораблем и приведут к намеченным целям. Кто-то из вас свяжет свою дальнейшую судьбу с производством. Кто-то пойдет учиться дальше, кто-то женится и выйдет замуж, но это будет уже совсем другая история. Но помните всегда, что эта история не безразлична для нас. Мы с волнением, интересом и вниманием будем наблюдать за ней. Но это чуть позже, а сейчас, дорогие, удачи вам и в добрый путь!